поэтому, когда ты еще и концентрируешься на этом, можно сказать, осознанно, на этом, то ты мгновенно становишься этой эмоцией. И ты уже не управляешь ей, а эта эмоция управляет тобой. И она начинает тобой двигать. И она начинает тобой двигать, ты начинаешь делать как раз те вещи, которые в конечном итоге ты, к сожалению, будешь по-любому страдать. И получается, это антиосознанность. Ну, как бы ты там хочешь порадоваться, и когда ты начинаешь сильно очень радоваться, ты в этой радости становишься совершенно неадекватным человеком. Ну, то есть ты начинаешь делать какую-то дурь, то есть если ты... Это все с перебором. А еще мне все время было интересно задать таким людям, которые вот являются амбассадорами такого образа жизни, мировоззрения, да, и образа жизни. Мне всегда хотелось им задать вопрос, я говорю, ну, хорошо, ну, вот ты максимально, как бы, там, вот, получаешь, как сказать, осознанно радуешься на максимум этой жизни. А что делать, когда жизнь это тебе преподносит Не такой, плюшки. не плюшки, а знатный пинок под зад?